просто трэш, просто плакать охота. Пришла к мадам. Смотрите, там закрыли кота, там походу сетка, и его закрыли прямо на улице. И чтобы вы понимали, он там сидит 3 дня. Ребят! Котик. Блин, ребятушки, что это было? Это, вот, вы что, понимали, что он упал? Как такую милоту? Иди сюда. Он треснулся, чтобы вы понимали, вот отсюда. Ребята, он все еще мяукает. Я не знаю. Я, блин, хочу мамы. Вон там. Возьмите его кто-нибудь домой, пожалуйста. Я не могу. Мне надо у мамы спрашивать, потому что такую милоту, блин. Ребят, я засняла, походу, как он упал. А я отвернулась, я забоялась. Я тоже. Там дети орут. Ребятушки, это хрень какая-то. У меня руки дрожат, вот. Это ребята. Такая милашная. Likey.